Друзья, всем привет! С вами Ромарио. Давно хотел рассказать, но что-то все забывал. Была такая маленькая проблемка. Ну, как проблемка? Ну, ерунда, в принципе, нельзя назвать проблемкой. Про селектор переключения передач. А, Особенно такое в холодное время, когда машину заводишь, ну, и начинаешь там движение, включаешь. Вот. Бывало даже иногда тяжело было сорвать с места. То есть какой-то прям скрип, как будто, блин, что-то залипало, прилипало. Вот. Не знаю, проливать я сюда ничего не проливал, есть я этот не ел. Вот. Ну, такое вот случалось. Так что, интересно, ну, у кого-нибудь еще такое было? Нет? Напишите, пожалуйста. Так, чисто для интереса. Вот. Как я это исправил? Просто, совершенно просто. Вот сюда, и получается сюда, пролил силиконовой смазкой, салфеточкой протер. Вот. И все. То есть никаких проблем нет. Даже видно, что вот немножко жирная. Вот. Прихожу, мороз, не мороз, все идеально включается. Никакого скрипа, никакого как срывания какого-то со скрипом. Больше этого нет, все мягенько. Так что, так, имейте в виду. Ну, если у кого это есть. Так что так. Всем ладно, пока. Удачи на дорогах. Пишите.